Слушайте. Здорово. Вы такой представительный мужчина, ну, такой прям. Да, я представительный. Что означает представительный? Это как? Ну, допустим, не такие, допустим, как которые пропадались мне перед этим в чат рулетки люди, которые там, знаете, сразу хамят, например, начинают хамить или там просто. Вы, подготовлены, у вас наушники, у вас хороший Я, я подготовленный, да. Что-что? Да, да, я подготовился, конечно. Да. Ну, я так понимаю, вы, значит, в чат-рулетку выходите, значит, к каком-то конкретным если ты если ты решил, что я так готовлюсь только к чат-рулетке, то ты ошибаешься. Я, в принципе, так живу. Я обычно нормально стараюсь выглядеть, одеваться, там и жить в нормальных условиях. Как бы поэтому. Это не ради чат-рулетки, если что. Все, ну, все не, так. Не, я понял, я понял, да. да. Не, ну а? если вы думаете, я у вас Украины, вы если вы думаете, что я с России, я не с России, я с Украины, А, ты из Украины? Ну хорошо. А ты откуда из Украины? Я сам родом с Донецка. А сейчас где живешь? Сейчас, сейчас в Германии. А, ты из Донецка когда уехал в Германию? Э -э нет, я из Донецка уезжал не в Германию. Я из Донецка уехал еще 8 лет, потом в Днепре А потом а. уехал в Германию, когда вот война началась. А, ну, ты... Не, я уехал до... ты в 14-м уехал, уехал в Днепр сначала, да? Да, да, да. да. А потом, Берпорту, когда... Да. когда война началась, уже крупномасштабная, ты уехал в Германию? Нет, я уехал в Германию еще до войны. Я просто за 8 лет уже уперся, я работал дальнобойщиком по Украине. Я уже за 8 лет просто, меня настолько закалило это, скажем так, переселенство. Я вот сейчас просто, положа руку на сердце, вот я сейчас смотрю на людей, которые после 22 -го года стали переселенцами, да, например, с того же Харькова, Мариуполя, там, Артемовска, Красноармейска, ну, Покровска, Бахмута я имею в виду уже. И я вспоминаю 2014 год, когда мы с женой приехали в Днепр с двумя маленькими детьми и пытались снять квартиру там. Это с тем учетом, что у меня в Донецке две квартиры, дом, бизнес. Ну, короче, все. Я просто по своим убеждениям, я понимал, что русский мир – это дыра, и все, я все бросил и уехал оттуда. И я мне, чтобы снять квартиру, меня спрашивают, а прописка у вас какая? А, не, не местное. А, Донецка, не, извините, больше не звоните. Мне, чтобы квартиру снять, это для меня был целый квест. Это с тем учетом, что я нормальный человек. Как бы. Я бросил все, что у меня в Донецке, приехал. В 2014 году приехал, да. Слава Украине, все, я за Украину. И ко мне было такое отношение. И я это все на себе прочувствовал. И просто сейчас я смотрю, когда посты, когда, допустим, харьковские люди. Допустим, с Харьковские люди, Днепровские, там, кто попережал там на Львовщину сейчас, там, на ивано франкивщину Вот они сейчас пишут. Типа, вот люди такие, на Западе такие же люди такие жестокие, вот прям, э, по национальности, там, Запад-Восток начинают перебирать, если переселенцы, бабки дерут. А я сижу и вспоминаю, со мной это было ровно 10 лет назад, когда я не переехал не с Харькова во Львов, я переехал с Донецка в Днепр. И меня в Днепре меня обзывали кротом. И мне говорили о том, что из-за меня эта война началась, из-за вас, Донецких, вся эта война началась. И я с этим жил 8 лет. Жил, работал, как бы. Да, у меня были без. Mm -hmm. Не, не без этого. У меня были знакомые, друзья, все понимали, ну, познакомились, познакомились. За 8 лет обжились. Я работал над дальнобойщиком. И все, я уперся просто в потолок в Украине. И меня жена уже знала. На Европу, на Европу все. Я беркался, потому что у меня хорошо в Украине получалось, я нормально зарабатывал, у меня там с Европой разница, там было 4 бумаги, максимум 5. Все хорошо было. И вот, получается, я встретил Новый год в 2022 году и все-таки послушал своей женой, поехал в Европу работать. Просто поехал работать, ты приехал поехал работать на одном условии. Потому что когда ты работаешь дальнобойщиком в Европе, а жена, а семья твоя в Украине. Это ты видишься со своей семьей 4 месяца в году из 12. То бишь ты видишь свою семью 4 месяца в году. Я как бы сказал, что мне такое не подходит. И мы уже решили еще в конце 20, получается, 1 начать 22 -го, что я еду на каденцию, устраиваюсь в Европе. И мы переезжаем в Польшу, во Вроцлав, бла-бла-бла. Все, у меня сыну старшему уже сейчас 21 год, младшему 11. Мы уже собирались, в принципе, потому что мы переселенцы с Донецка были. Нас ничего не держало в том в Днепре. Мне что хату снимать, что в Днепре, что во Вроцлаве, что в Берлине, блин, что во Франкфурте, что в Люксембурге. Ну, это я образно говорю. Так вроде ты говорил, ну, надо... что ты за Украину был. Как же ничего не держало? А Украина не держала тебя? Держала меня Украина. Знаешь, чем держала? Платили что? на взрослого, переселенцам платили по 400. И на детей что-то там. Ну, короче, мне вообще сложно. Так ты сложности... же устроился, работал, а... Что тебе платили? Ой. Для чего? Ну ты смотри, сказал, что ты если работал, ты работал, хорошо зарабатывал. Да. Ну. ну я работал. А причем чем здесь, ты... что там платили на переселенцев? Если ты работал, хорошо зарабатывал, ты сказал? Да, я, я просто понял, что смотри, я объясняю. Я работал, хорошо зарабатывал. Я зарабатывал настолько хорошо в Украине, что mm -hmm. я уже уперся в потолок. Я понимал, что я могу зарабатывать больше. Я просто так, значит, себя тебя, у меня... значит, Украину не очень тебе нужна была Украина. Э, ну, в принципе, знаешь, за 8 лет я посмотрел, насколько нужен Украине я, будучи ну, переселенком, в стране... Будучи стране который... Слушай, государство отдельно человеком, человек, все, нужно. оставил все, остался со, со своими просто убеждениями и просто переехал в новый город со своей семьей, просто, сука, со своими убеждениями. А какие у тебя подожди, а какие у тебя убеждения? Какие убеждения? Ну, у меня были убеждения за Украину, да. Были за Так а как же сейчас, если ты, получается, оставил Украину? Ну, а подожди, а какие варианты мне? Какие варианты ты предлагаешь? В смысле, какие варианты? Вот у людей, я не знаю, у людей были варианты э, помогать армии, идти воевать, э, работать на свою Нет, страну. А какие я варианты я у тех, кто остался в Украине? У них какие варианты? У них никаких. Половина сидят, жалеют, что не успели съебаться, половина сидят, прячутся. Кто а. не хочет воевать. Кто а, хочет кто, воевать а кто что тогда воюет? воюет? Если половина сидит, а половина прячется. А кто что тогда воюет? <къех> Воюют, ну, люди, которые ну, готовы к этому, которые. А, ну, а, кто, а кто волонтерит, а кто донаты собирает? Кто это все делает? люди такие же люди украинцы ну так ты же говоришь половина спрятались половина э, жалеют там или еще чего то а а, а, а кто ж тогда кто ж тогда четыре года держит эту страну четыре года уже вот видишь в чем разница у нас с тобой видишь для тебя война началась четыре года назад а для меня в четырнадцатом году нет, мы же говорим про именно про это начало. Для тебя. Я не знаю, что для тебя началось. Ты же вот, в 2014 вот. году не, не воевал в той войне. Почему она для тебя вот, началась? Вот. Можно узнать, можно как тебя зовут? Просто чтоб... меня Давид. зовут. Давид меня зовут. Давид, меня сына старшего Давид зовут. Э, Давид, вот послушай, тут, тут э, получается совокупность факторов: как я переехал в Днепр, за как меня встретили, что я переехал в Днепр, например. И что, допустим, 70% людей, с которыми я познакомился, допустим, вот в первое время, когда я вот приехал только с Донецка, 70% людей были за Россию. Они говорят, да не гони, да все нормально. Даже моя хозяйка, у которой я квартиру снимал, она это, говорит, ну это вот. Ты вот для чего? А ты мне для чего это сейчас говоришь? Я тебе говорю для того, что в 2014 году в том же Днепре, в том же Харькове, в том же Запорожье, в том же Одессе были что? настройства, теперь другие. Там было очень много пророссийских людей. Сейчас, а, кто же понимал... тогда, а кто же тогда воевал на Донбассе? Слушай, сейчас мы сейчас говорим сейчас не за людей. Люди, которые воюют сейчас на Донбассе воевали... Нет, Нам тогда это... в 2014-м кто пошел на Донбасс воевать? Добровольцами в 2014 году пошли воевать на Донбасс. Кто пошел тогда, если ты говоришь, что были люди там какие-то 70% я, процентов я, я, я тебе скажу как есть я не особо прям просвещен в этой теме кто прям конкретно пошел воевать прям кто конкретно пошел воевать ну смотри на дату но ночью, на ты просвещен лет. в том но ты просвещен в том кто был за Россию почему-то вот в этом ты просвещен а в том кто пошел воевать ты не просвещен как-то получается одна верно. Я тебе сейчас говорю о том, о том, что, о том, о чем я конкретно знаю, о том, чем я не знаю, я даже не пытаюсь себе говорить, кто там воевал. Я а же говорю, что. что. у тебя как-то одно а что я знаю, и то, что я прошел, пропустил какое, через да. себя тех людей, которые в 2014 году мне рассказывали, что я ненормальный, что я уехал с Донецка, что там Россия скоро будет. А потом, когда началась война в 2022 году, эти же люди щиро украинскую мову э, за мной земной почала размовлять. Щирой украинскую мову. Разумеешь? Я, я так и не понял, понял я. я так и не понял что тебя возмущает и в чем проблема я, в чем в чем твоя претензия я так и не понял смотри какие-то у тебя какие-то какие, если... тебя какие, -то, какие -то просто набор каких-то утверждений которые вот друг с другом они никак не согласуются ты ты сказал что ты за украину по своим убеждениям не захотел жить при россии в донбассе все там бросил оставил Э, выехал в Украину, слава Украине, ты сам сказал и все такое, ты за Украину. Э, в итоге ты не знаешь, э, ты сейчас хаешь, получается, всех украинцев там, которые ты знаешь только тех, которые за Россию были, ты не знаешь тех, не, не, которые воевали и так далее. А потом вот ты не только знаю, этим сейчас и занимался всю дорогу. Подожди, я тебя не перебивал, я тебя же слушал. Ты сейчас Хорошо, всю дорогу извините, только -то. этим и занимался. Потом началось крупномасштабное вторжение, ты уехал, потому что что? Потому что Украина перестала быть Украиной, за которую ты был. Ты 8 лет Нет. жил хорошо, зарабатывал отлично, и вдруг Украина перестала быть для тебя Украиной, за которую ты. Что случилось? Если ты послушаешь, я объясню тебе, почему так произошло. Ну, давай, ты пытался, пока не, не понятно. Во-первых, во смотри, я, тебе, я никого не хаю из украинцев. Кто там ну, украинцы? Так, это так вот, вышло, что я только тебя, этим ты и занимался. Я тебе, я... я тебе сейчас говорю конкретно за себя, за свою личность, что с чем непосредственно я столкнулся, будучи дончанином, переехавшим в 14 Это рот, я школу, уже слышал. Это все, я уже конкретно. слезливую я историю... Не говорю, я уже я слышал. не говорю, что все украинцы такие. Не говорю, я просто сейчас говорю... Допустим, тем харьковчанам, которые переехали в Львову, сейчас рассказывают, что вот э -э, львиане охуевшие э -э, поехали в Польшу, Песали себе пооформляли в Германию, получают там э -э, социалку, а свои квартиры сдают. Да, так а, есть. Я, а я знаю, что в том же Львове живет много переселенцев, вот с того же Харькова, например, и живут без проблем, или там на Закарпатье, или еще где бы то да, ни было, знаю. неважно. Я, ну, даже, я ты даже тебе что скажу. Есть разные истории, есть хорошие истории, есть плохие истории, есть разные истории. Причем конечно здесь. Конечно, я с тобой не спорю. Не но я тебе рассказываю нет. чисто нет. вот с той ситуации, с которой я столкнулся, будучи за Украину. Я, я так и не понял, из-за чего ты из чего ты оставил свои принципы и уехал из Украины. Вот этого я так и не понял. Вот, тебе объясняю, Это не принципы. Ты а говорил, принципы жив... у тебя были. Принципы твои были за Украину. Я, я, у меня даже такого в обиходе слова нет. Принципы. Смотри, мы жили 8 лет в Днепре. А как, а как ты сказал в самом начале? Из-за чего ты выехал из Донбасса? Ты сказал по своим принципам. Или как По своим принципом я, я не в Донецке, потому что я понимаю, что Россия это не моя страна. Только что ты сказал, что у тебя даже слова такого в обиходе нет, всю дорогу до этого ты мне рассказывал про свои принципы. Я думал, ты имеешь в виду в контексте Украины. В контексте Украины ты и говорил, что у тебя принципы за Украину. Ты был за Украину, из-за этих принципов ты выехал Да, да, Получается так, да, получается так. Так получается или не получается, чувак, у тебя даже в течение одной минуты показания разошлись. Ты уже определись как-то. Слушай, я что, на допросе что-то показать? Нет, ты, ты не допросишь. но получается так, что как-то как-то не сходится. Слушай, у тебя все. слушай, ну ты прекрасно понимаешь, о чем я говорю. Прекрасно понимаешь. Нет, я до сих пор понять не могу. Из-за чего ты уехал из Украины. Хорошо, Ладно, ты мне скажи: ты с какого города? Не Сума, За... не случайно, нет Запорожье. А, Запорожье прямо с самого Запорожья. Прямо с самого, да. Ну, отлично. Ну, я знаю Запорожье прекрасно. Ну, это, это замечательно. Так, а из чего ты из Украины уехал-то? Я же тебе пытаюсь объяснить, почему я из Украины уехал. Смотри, я работал дальнобойщиком, так. я снимал квартиру. Смотри, на седьмой год или на шестой у меня жена начинает заебывать. Давай покупать Про квартиру. Про то, что ты подкаблучник, купил. это я уже понял. Э, можешь мне объяснить, Не почему ты мы эту тему опустим. Я же пытаюсь тебе объяснить, чтобы у тебя не возникало дополнительных так что вопросов. что ты на свою подожди, жену? Ну зачем? Ты ж мужик, мужик. Ты за себя отвечаешь. Что ты на свою жену там скидываешь, что она тебя запилила? Я, не я... надо про свою вот жену. Ты... Хорошо, если ты не будешь перебивать... Не надо перекладывать все, ответственность. Да. давай сам. Ну, смотри, я... Я, я тебе рассказываю как за себя, не за жену. Я хуй забил на ту Европу, она мне нахуй не нужна была. Ну... Меня жена заебала, потому что всем мамам нужны бабки. Вот она меня гнала на ту Европу. Я не хотел туда ехать два года, документы лежали, блядь. Я зарабатывал, блядь. Я возил мясо, а пока инвест. Мясная весна. Возил фурами мясо по 20 тонн. Бабок было пизда, нахуй. По зарплате в день бывало. Тихо, ну что у тебя понесло? Слушай дальше. Я могу. на ту Европу не собирался. Я не собирался. Просто все уперся, я в потолок. Понимаешь, уперся в потолок. Понял. Чтобы жить в Украине, чтобы жить в Украине, нужно, блядь, воровать. Если ты не воруешь в Украине, Так блядь, ты же хорошо зарабатывал, поднял. ты же хорошо зарабатывал. Да, да. Так а в чем проблема? Да. Я понимал, что ну, я, блядь, хорошо зарабатывал в Украине. Если да. я пойду в Европу, я буду зарабатывать так же само, только в Евро, блядь. Ну и все, А почему бы вы... и нет? действительно. Так а что ты? 8 лет маялся в Украине. Ехал бы сразу в Европу. Ты знаешь, я об этом жалею, что я в 2014 году сразу не поехал в Европу. Я это так, так почему-то чем я... и подумал, да. Я так почему-то и подумал. Ну так в чем проблема? Я смотрю, так ты. Я смотрю, а по тебе, проблемы. ты тоже не вопросы. Нет, нет, конечно, что я там забыл? Ты что, там грязно, сыро и холодно. <как> Зачем мне там? У меня там не ну, аллергия, ты на так... это не да. ты, ты просто пытаешься так доколупаться до моих слов, что-то с меня да. такого. Ничего я не пытался, э -э... слушай. Ты сам сказал все, что ты сказал. Я. Ни до чего не докапывался, я просто пытался понять, просто разобраться ну, в твоих... Я надеюсь, ты понял, потому что на самом деле я настоящий человек, я как бы никогда не скрываю. И все, что я тебе сказал, это на самом деле есть такая правда, как есть. Ну, да. да? Ну, допустим, хорошо, мы сойдемся к тому, я отвечу на этот вопрос, почему я уехал в Европу, ну, получается из-за денег. Пол... Ты это хотел услышать? Нет, я не это хотел Но услышать. Пол... Я... Я хотел что, получается, услышать, получается, все, все, что ты сказал. Получается, я все. уехал, получается, деньги, тире получая моей семьи, как бы у меня сын подрастал. Ну, у меня сейчас сын уже закончил, выучился в автошколе немецкой. Сам сдал. Сам сдал сука, 30 из 30. Слушай, все, у него сейчас уже машина здесь. У меня двое детей уже старше, Получается, знают, Принципы свои, ты как бы забил на них. А какие ради, принципы? Если бы я сдал в Украине, Длинного я в Украине, этого евро. Уже, уже, может, не меня не было, а мне моего сына старшего не было, и младший уже да, блять, Кому там, эти там... принципы нужны? Уже могло бы тебе и не быть из этих принципов. Согласен. Ну, я не знаю. А те дураки пусть не... воюют, правильно? Вот эти принципиальные, хай, хай они там и воюют. Нет, нет, я считаю, что у меня все. получилось, что просто я оказался в нужном месте в нужное время. Если бы ты остался в Украине, я бы не сидел, бы, я пошел бы. Либо как мои кенты вот сейчас уже четвертый год, куда фурах работает в я пошел бы воевать. Пошел а, ты пошел бы девять. воевать? Так а что, ты в 14-м не пошел, а в 22-м пошел бы? Ой, а у тебя есть семья? Есть семья. А сколько детей? Сколько ты прошил вместе? Ой, как слушаешь, сколько у меня тебе столько еще, у тебя столько и не будет. Ну вот тебе, значит, ответ на твой вопрос. Ну, значит, я руководствуюся тем, чтобы блядь, для самосохранения своей семьи в 14 году раз... В 22-м году два. И на Нет, так ты продолжает... только что сам сказал, что ты бы пошел воевать, если бы ты там был. Но ты же там был, если когда бы война я... началась, если но ты не пошел я... воевать. Если бы я в 22-м году не уехал работать в Польшу да. на фуру, и меня бы застала вся эта война, блядь, весь этот пиздарец в Украине, я бы не смог бы уехать. Я бы через ТИСу не плыл бы, я бы остался воевать, я пошел бы хуярить. Так тебя в 2014 году война застала, и ты не пошел воевать. Она тебя в четырнадцатом застала в твоем доме. И ты не так Подожди, ты, ты говоришь, для тебя война, ты говоришь, четвертый год. Так то ж не война была. Бля. А ты э, жук вертлявый. Как, знаешь, как это, если э, таракана на сковородку кинуть, вот это он также будет лапками вертеться. Ты, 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 ж, ты ж такой же, блин. Ты ж такой же. Ну хорошо, пусть я буду такой же. Ну на этом, на этом, на этом, на этом мы остановимся. На этом, что мы, с тобой, на этом мы остановимся. Я даже угадал, мы наверное плюс-минус. Плюс-минус, да. Плюс-минус будет минус или плюс. Э -э плюс на минус дает плюс. Да, все правильно. Помню я еще там.